Министерство образования и науки Украины выступило с инициативой в правительстве о создании Института безопасности дорожного движения. Новое ведомство должно взять на себя функции разработки новых проектов, связанных с дорожным движением. Также повышением квалификации сотрудников, развитие дисциплины, связанной с дорожным движением. Здравствуйте, вы смотрите автотему. Предприятие-производитель чугунной посуды «Ситон» открыл первый в Украине выставочный зал своей продукции на проспекте «Правды 35А». Такого большого выбора вы не найдете ни в одной стране. 244 позиции чугунных сковородок, блинец, кастрюль, утятниц, казанов, кастрюль «Вок» и многого другого торговой марки «Ситон». Выбирайте и готовьте полезные и вкусные блюда в экологически чистой и полезной посуде из чугуна «Ситон». Вы искали нашу посуду? Теперь вы знаете, где ее очень много. Выставочный зал «Ситон». Проспект Правды, 35А. Телефон 35 19 96. Професійні центри сервіс автошин пропонують найбільший вибір шин від відомих виробників на легкові автомобілі. Тільки в сервісі автошин ви маєте можливість придбати шини як в комплекті, так і по одиниці. В наявності нові шини та Бу. Центри сервіс автошин. Це повний комплекс шиномонтажних послуг, ремонт легкосплавних дисків. Сервіс автошин. Вулиця Оджонекідзе, 33, район Березинки. На розі вулиць Вітчизняної та Одженекідзе. Телефон 788-01-61. Другий центр чекає на вас на проїзді Олександра Гальченко, 17, район масиву Тополь, завод прасів. Телефон 785-86-50. Хірургія катаракти операції проводить професор, доктор медичних наук, член Європейської спілки катарактальних хірургів Луценко Ніна Степанівна, офтальмологічний центр, Взгляд, вулиця Ворошилова, 21 Ж. телефон тридцять Я бачу. Компанія Авесавто пропонує антигравійні плівки для кузова автомобіля та плівки для тонування автоскла від кращих виробників. Ваш автомобіль буде надійно захищен від гравію, сколів, подряпин, потертостей після дрібних ДТП. Навіть через 10 років лак кузова вашого автомобіля буде залишатись в ідеальному стані. Компанія Авесавто, продаж та покриття. Вулиця Героїв Слінграду 40 М. Та набережна перемоги 2Д. Автосалон автопарк. Телефон 788 73 51. Тест ТУР ТУРАГенція. Карла Маркса 74. Телефон 370 33 20. Партнер трансляции – Охоронная корпорация «Гуард». Ажиотаж на автомобиле в «Рено-центре» растет еще бы. Такие предложения и такие скидки до конца года, которыми, ну просто невозможно не воспользоваться. И тогда, мои господа, мы представляем «Рено-центр» компании «Сингл Мотор» на Запорожском шоссе 25А. Сегодня наше внимание будет приковано к автомобилю Renault Duster. Это автомобиль для тех, кто задумывается о покупке, ну, например, внедорожника, автомобиля, который будет хорошо себя чувствовать как на городских дорогах, так и на проселочных. На мой взгляд, это достойный паркетник для тех, кто любит бороздить разные дороги. Действительно, из всех альтернатив Дастер на сегодняшний момент становится самым популярным автомобилем. Тем более, предлагается с объемом двигателя 1.6 и 2-литровым это касается бензиновых двигателей. Также есть дизельные автомобили с объемом двигателя 1.5. Маневрируя по полям, по бездорожью, понимаешь, насколько эта машина уверенно себя чувствует. Поэтому, если вы часто выезжаете на природу, конечно же, на охоту, на рыбалку, этот автомобиль вам действительно понравится. И самое главное, в эти дни Renault Duster в Renault Центре на Запорожском шоссе 25А со скидкой в 7000 гривен. Александр, какие, на ваш взгляд, в Renault Duster Самые важные характеристики. Дастер обладает рядом характеристик, которые его приближают максимально к внедорожной технике. То есть среди всех паркетников он является самым внедорожным. Это и высокий просвет 210 мм, идет клиренс до нижней точки. Также немаловажным является не только просвет, но и длина передних и задних свесов. На этом автомобиле очень короткий свес. То есть как и задний, так и передний свес. Помимо геометрической проходимости, не менее важным аспектом является всеобщая адаптация автомобиля и подвески в частности к нашим реалиям. Рено Дастер построен на базе автомобиля Рено Логан, который по своим характеристикам ходовой части является одним из самых удачных на нашем рынке. Но более того, Дастер имеет более сильную подвеску, так как автомобиль рассчитан на внедорожную эксплуатацию. Александр, хотелось бы, чтобы вы еще обратили внимание на приводы этого автомобиля. Автомобиль Рено Дастер может быть с двумя типами, типами трансмиссии. может быть только переднеприводным, либо же полноприводным. У полноприводных достров есть три режима работы трансмиссии. Автомобиль может быть только переднеприводным, может быть автоматически подключенный полнопривод, можно принудительно заблокировать полнопривод, и машина будет постоянно полноприводной. Щепетильный вопрос. И первый вопрос, который возникает, это расход касательно расхода могу сказать следующее расход зависит в первую очередь от объема двигателя который установлен на автомобиль если брать бензиновые моторы 1.6 либо 2 литра то расход у них по городскому цикле примерно 9-9.5 литров если мы берем дизель расход будет не больше 6-6.5 литров по городу опять же на расход влияет еще и полный привод то есть рено дастер позволяет принудительно отключить полный привод и ездить на на переднем приводе по сути как на обычном легковом автомобиле если мы используем только передний привод расход снижается автомобиля где-то на пол литра на литр на 100 километров пути. Рено – это одна из немногих компаний, которая предлагает уже укомплектованные автомобили с газовым оборудованием. Кстати, и Рено Дастер тоже есть, который работает на газе. Да, Александр, уже к продающимся автомобилям с газом, такие как «Логанс», Sandero, Logan Universal, с недавнего времени предлагается автомобиль Renault Duster с газовой установкой. Таким образом, клиент получает уже автомобиль с заводским газовым оборудованием. Это для него плюс в том, что сохраняется гарантия и на автомобиль, и на газовую установку. И тем более, производитель учел все аспекты перевода автомобиля бензинового на автомобиль газовый. То есть на заводе изготовитель уже были внесены изменения в конструкции автомобиля, его двигателя и топливную аппаратуру, что гарантирует без проблем эксплуатацию для клиента в дальнейшем на газовом топливе. Если вы хотите сбалансировать свои желания и свои возможности в вопросах приобретения, ну, что-то между внедорожником или паркетник, то Рено Дастер – это тот самый вариант, на который стоит обратить внимание. Тем более, предлагается скидка 7 тысяч гривен в эти дни в Рено Центре на Запорожском шоссе 25А. Рено Центр компании Single Motor объявляет осенне-зимнюю акцию супер скидок на автомобиле Рено. Рено Логан со скидкой минус 5 тысяч гривен. Рено Дастер со скидкой минус 7 тысяч гривен. Рено Флюнс скидка минус 15 тысяч гривен. Рено Колес со скидкой минус 20 тысяч гривен. Также Рено Центр представляет новые позиции. Рено Дастер и Рено Логан с газовой комплектацией. Рено Центр компании Single Motor. Запорожское шоссе 25А. Все, что касается повреждения кузова автомобиля, это может быть и непредвиденная ситуация, не только ДТП. Но, ну, например, на автомобиль упало дерево и упало на крышу. Как быть и что с этим делать? Максим, на машину упало дерево. Достаточно серьезное повреждение. Многие водители уже задумываются даже о том, чтобы заменить автомобиль. Насколько серьезно это повреждение? Подлежит ли автомобиль восстановлению? Скажите, как специалист. Любое повреждение подлежит восстановлению. Но если в случае взять замена крыши или деформация крыши, как бы это трудоемкий процесс, и не каждый автосервис может взяться за это. Если возьмем, например, то, что машину Шкода, концерт Шкода Volkswagen Audi 10 они практикуют вклейку крыши. Тем более, как бы, процесс трудоемкий, нужен специнструмент и как бы, подготовка человека, не каждый за это возьмется. Как вы видели, на этом автомобиле было серьезное повреждение. Была серьезная деформация крыши, были замяты внутренние усилители и была верхняя часть стойки тоже деформирована. На этом узле мы сделали замену частичную, внутренние усилители были все отрихтованы, старая крыша была э, снята усилители восстановлены. И тут идет технология вклейки крыши. Изначально подогналось все, поставили заводские параметры, проверилась, машина собралась, подогнались контрольные точки и в дальнейшем будет идти вклейка крыши. Как бы не каждая станция на это способна. Тут нужна технология, как бы специальная выдержка и специнструмент. То есть, Максим, если бы водитель обратился на СТО, на котором нет оборудования по восстановлению кузова и специального инструмента, то ему, скорее всего, сказали бы, что это восстановлению не подлежит. Да, человек бы уехал бы с неисправленной машиной или вообще бы просто ее она пошла в утил в утилизацию и он бы был без машины. На примере этой машины как бы все этапы уже в основном уже сделаны, отрихтовано, подготовлено. На данный момент сейчас люди займутся вклейкой крыши, возьмут этот инструмент, пистолет идет специальный двухкомпонентный, в который два баллона клея вставляется двухкомпонентных, так же само будет произведена вклейка крыши и после того уже машина отправится на подготовку на покраску. В дальнейшем мы увидим этот автомобиль уже целый и невредимый. Прошло время, была «Шкода» и «Шкода» будет. Мы видим результат работы, восстановления кузова автомобиля уже после покраски. Максим, скажу, достойная работа, действительно, на мой взгляд, потребителя комар носа не подточит. Совершенно верно. По машине осталось два этапа. Это сборка машины, сборка салона и полировка автомобиля. Этапы, вы сами понимаете, были тяжелые, сложные. Не каждый автоцентр возьмется за ремонт такого автомобиля. Но, как мы видим, машина восстановлена по заводским параметрам. Все в норме, по заводским точкам. Но самое сложное в этой машине была рихтовка. Как мы видели, были деформации крыши, деформации усилителей, деформации стоек. Как бы это самое основное. Не каждая станция возьмется за такой ремонт. Не имея профессионального оборудование имея специальных навыков ее сделать невозможно. Любой автомобиль после любого ДТП можно восстановить. Основные моменты такого, человек должен знать, куда он отдает автомобиль свой, как он будет сделан, какой сервисный центр будет заниматься ремонтом. Имеет он то или иное оборудование для такого вида ремонта, будет он сделан заводские параметры, или будет он сделан лишь бы как, и человек будет недовольный до работы. Когда сложный ремонт автомобиля происходит, человек должен убежден быть на 100%, что машина будет сделана по заводским параметрам. СТО диагностика, ремонт и автомобилей будь складности, а также складные кузов Ова після аварій точних параметрів заводів виробників рихтовка фарбування за заводськими стандартами та сучасними технологіями. Сто зікрід вулиця Героїв Сталінграду 146. Во всех автомобилях есть свечи. Только в бензиновых двигателях это свечи зажигания, в дизельных двигателях это свечи накаливания. И если про сроки замены свечей зажигания мы знаем практически все, то про сроки замены свечей накаливания для дизельных автомобилей мы практически не знаем ничего. Мы можем только догадываться, все-таки, когда надо менять свечи накаливания в дизельных двигателях. Наиболее объективный ответ на этот вопрос мы получим в сервисном центре «Автодизель». Вот они красивые, надежные и долговечные. Так, кстати, думают многие водители, настолько убеждены в этом, что даже и не думают их менять. Так все-таки, Дмитрий, сегодня вопрос номер один обсуждается. Надо ли их планово менять свечи накаливания в дизельном двигателе или их надо менять тогда, когда они выйдут окончательно из строя? Нет, как любой агрегат, быстро изнашивающийся э, узел. В автомобиле их надо менять по пробегу, то есть достаточно регулярно. К сожалению, как вы сказали, очень многие э, владельцы дизельных автомобилей вообще не представляют, что автомобиль дизельный оснащен свечками. Все привыкли, что это бензин. А те, кто э, имеют об этом представление, пренебрегают интервалами их замены. И от этого возникают все проблемы. Что такое современное свеча накаливания современного дизельного двигателя? 90-е годы и 80-е в основном дизельные двигатели легковых автомобилей, микроавтобусов. Они имели предварительные камеры сгорания, они имели два клапана на цилиндр. И, соответственно, конструкция, привычная для тех лет, для того дизайна двигателя свечей накала, довольно толстый, короткий корпус. И в принципе для тех свечек накала было справедливо доездить до того момента, когда они сгорят, потом без проблем их поменять и дальше эксплуатировать дизельный двигатель. Если обратиться к современным двигателям, современный дизельный двигатель это двигатель с непосредственным впрыском топлива, с четырьмя клапанами на цилиндр. Конструкция головки блока цилиндров значительно усложнилась. То есть четыре клапана, длинный инжектор системы впрыска каналы подвода и отвода выхлопных газов. И, соответственно, значительно поменялась конструкция свечи накала. То есть она стала гораздо длиннее, корпус стал тоньше. Вот. Если сравнить ее со свечой накала 20-летней давности, то видно разницу. Соответственно, изменился режим работы этой свечи накаливания. То есть, если старые свечи э, разогревались минуту-две. И дальше, после запуска двигателя, они сразу отключались, разогрев температуру в камере сгорания до 800-900 градусов. То современная свеча накаливания разогревается за время поворота ключа зажигания. То есть примерно за секунду она разогревает камеру сгорания до 1200-1500 градусов. Даже водитель не видит и спирали на приборной панели. В некоторых машинах уже нет этого индикатора. И после запуска эта свеча продолжает работать, продолжая поддерживать в течение минуты-двух эти 1200-1500 градусов для того, чтобы устранить сизый выхлоп из холодного двигателя. Соответственно, эта свеча, которая стала меньше, тоньше и миниатюрнее, но длиннее, ее конструкция значительно усложнилась и режим работы ее значительно ужесточился. То есть их надо менять так, как положено согласно сервисным интервалам. На самом деле я не нашел литературы по описанию того или иного автомобиля, где конкретно указан срок замены свечи накаливания. Более того, на форумах водители между собой ведут обсуждение. Одни утверждают, что менять пока не полетит, а вторые говорят, что какие-то сроки все равно есть. Где эту информацию найти, все-таки когда нужно менять Свечу накаливания. Посмотрите, современная керамическая свеча накаливания, самое высокотехнологичное изделие, вот срок ее службы порядка 100 тысяч километров, объявленный производителем. Но это керамика. Для обычных свечей с элементом накаливания внутри срок службы где-то порядка в 4 раза меньше. То есть мы рекомендуем водителям придерживаться такого интервала, если у него установлена стандартная свеча накаливания, то ее надо менять каждые 25-30 тысяч километров, либо каждый второй год эксплуатации двигателя перед зимним холодным сезоном. Все-таки, если свечи старого образца можно было недорого снять, быстро, недорого заменить, то я так понимаю, что современные свечи накаливания имеют э, ряд нюансов, таких достаточно серьезных. Во-первых, если я так понимаю, за ними не следить. Если их вовремя не менять, то мало того, что она выйдет из строя, правильно? Она, наверное, может создать еще какие-то проблемы. Совершенно верно. Вот эта дискуссия: можно ли доездиться до того, как свеча сгорит, и затем ее просто поменять, когда ты одним прекрасным зимним утром не смог завести свой автомобиль, она была как бы справедлива для старой конструкции свечей накала. Они легко выкручивались, легко менялись, не создавая каких-то дополнительных последствий и трудностей. Для современных свечей возникает ряд трудностей. Эти трудности, э из-за этих трудностей мы рекомендуем их менять по истечению определенного сервисного интервала, не дожидаясь, когда произойдет выход из строя свечи накаливания. Ну и еще многие водители пытаются все-таки через, например, 1050, если возникла какая-то проблема, заменить современную свечу накаливания самостоятельно. Так, от этого не стоїть делать, тому що я так розумію, що теж можуть возникнуть очень серйозні проблеми. Почему? чому об этом ми поговоримо в нашій следующей програмі? Найавторитетніший в Україні та странах СНД сервісний центр автодизель, діагностика, ремонт та обслуговування дизельних двигунів та топлівної апаратури. Ми пропонуємо все запчастини з перших рук безпосередників, унікальні сучасні діагностичні стенди, спецінструмент та обладнання. Фахівці найвищої кваліфікації. Наш досвід 17 років. З нами консультується і працюють СТО країни та Зарубіжжя. Сервісний центр Автодизель. Вулиця Леніногорська, 6, район Деземо. Телефон 36-56-56. Ситуація, яка в большинстве своєму имеет отношение к девушкам, меняющим фамілію. Итак, надо ли менять водительское удостоверение, если вы меняете фамилию? Поговорим на эту тему. При смене фамилии это чаще касается, конечно, женщин, девушек, которые выходят замуж, либо наоборот разводятся, при этом меняется фамилия. Водительское удостоверение подлежит обязательной замене. Замена водительского удостоверения производится на основании паспорта выписано уже на новую фамилию, экзаменационной карточки водителя, медицинской справки и самого бланка водительского удостоверения. Эта процедура происходит без сдачи экзамена, то есть просто сдаются документы и в результате получается документ с новой фамилией, именем или... в зависимости от того, что заменено было. Стоимость замены водительского удостоверения при изменении фамилии составляет 198 гривен. 12 по 18 ноября Госавтоинспекции Украины проводит всеукраинскую неделю безопасности дорожного движения. В рамках мероприятия проводятся целевые операции «Внимание, пешеход на дороге», «Мобильный телефон» и «Ремень безопасности». Поэтому, уважаемые водители, не забудьте пристегнуться, не разговаривайте по мобильному во время движения, ну и, конечно же, уважайте пешеходов на дороге. Это была «Автотема». До следующей недели. Пока. Предприятие-производитель чугунной посуды «Ситон» открыл первый в Украине выставочный зал своей продукции на проспекте «Правды 35А». Такого большого выбора вы не найдете ни в одной стране. 244 позиции чугунных сковородок, блинец, кастрюль, утятниц, казанов, кастрюль «Вок» и многого другого торговой марки «Ситон». Выбирайте и готовьте полезные и вкусные блюда в экологически чистой и полезной посуде из чугуна «Ситон». Вы искали нашу посуду? Теперь вы знаете, где ее очень много. Выставочный зал Ситон, проспект Правды 35А. Телефон 35 19 Хирургия катаракты. Операции проводит профессор доктор медицинских наук, член Европейской Спилки катарактальных хирургов Луценко Нина Степанівна. Офтальмологический центр Взгляд, улица Ворошилова 21Ж. Телефон 31 37. Я Бачу. Компанія Авесавто пропонує антигравійні плівки для кузова автомобіля та плівки для тонування автоскла від кращих виробників. Ваш автомобіль буде надійно захищен від гравію, сколів, подряпин, потертостей після дрібних ДТП. Навіть через 10 років лак кузова вашого автомобіля буде залишатись в ідеальному стані. Компанія Авесавто. Продаж та покриття. Вулиця Героїв Слінграду, 40 М. Та набережна перемоги 2Д. Автосалон Автопарк. Телефон 788 73 51. Професійні центри сервіс автошин пропонують найбільший вибір шин від відомих виробників на легкові автомобілі. Тільки в сервісі автошин ви маєте можливість придбати шини як в комплекті, так і по одиниці. В наявності нові шини та БУ. Центри. Сервіс автошин. Це повний комплекс шиномонтажних послуг, ремонт легкосплавних дисків. Сервіс автошин. Вулиця Орженекідзе, 33, район Березинки. На розі вулиць Вітчизняної та Одженекідзе. Телефон 788-01-61. Другий центр чекає на вас на проїзді Олександра Гальченко, 17, район масиву Тополь, завод Пресів. Телефон 785 86 50 Будь-які послуги в сфері нерухомості та будівництва, оформлення документів на оренду землі, будівництво та реконструкцію. Реєстрація права власності. Вивід із житлового фонду. Телефон 788 47 91. Найавторитетніший в Україні та странах СНД сервісний центр автодизель. Діагностика, ремонт та обслуговування дизельних двигунів та топлівної апаратури. Ми пропонуємо все: запчастини з перших рук безпосередників, унікальні сучасні діагностичні стенди, спецінструмент та обладнання, фахівці найвищої кваліфікації, наш досвід 17 років. З нами консультується і працюють СТО країни та Зарубіжжя, сервісний центр автодизель, вулиця Леніногорська, 6, район, Деземо. Телефон 36 56 56.